Домой пошли, блядь. Пошли домой. Бля, слышь, ну ты на улицу его, короче, не выгонишь. Ты домой не заведешь. Смотри, что делает. На улицу, бля, слышишь? Нет, все, хватит, пойдем домой. Все, давай, давай. Да пусти его. Домой. Поднимайся, поднимайся. Всё, пошли, пошли. Пойдем домой. Да давай, веди его сюда. Пойдем, пойдем. Идем кушать-то. Да тащи его, блядь. Да иду, слышь, домой как не хочет. Смотри, что делает, блядь. Ты же мама, скажи, я столько не гулял.